Андерсона и на музыку Андрея Бортина «Нежная королева». А на балконах солнечных вовсю растут цветы. Жила однажды девушка с красивым звонким именем, а по соседству мальчик жил, а не узнаешь ты. Ребята, посмотрите, какой снег! Какой снег! Они дружили весело, со взрослыми спорили, а вечерами слушали на крыше голос грез. И может быть вы знаете про них одну историю, занятную историю почти всерьез. Каеда, к нам пришли из добрых сказок, ведь на свете каждый первый в них узнает без базар. Каеда, нам расскажет, как сумеет устоять любовь и дружба против снежной королевы. Промчатся дни весенние, пройдут дожди осенние, и вот однажды вечером на двор придет зима. С друзьями и подругами, метелями да вьюгами, забытую историю начнет сама. Каеда, к нам пришли из добрых сказок, ведь на свете каждый первый миг узнает без подсказок. Каеда, нам расскажут, как сумели устоять любовь и дружба против снежной королевы. Ох, ну и погодка сегодня. Настоящий новогодний метель. А вы, я гляжу, уже здесь. Ну что же, придвигайтесь ближе. Не бойтесь, я не обожгу вас своими искрами. Я воспитанный камин. Слышите, как у меня внутри трещит огонь? Он поет веселую песню, а холодный ветер наверху в трубе песню печальную. Они все время спорят, чья песня лучше. О, и вот они сами. Наша песня выше, наша песня спорит. Нет, моя! Да что тут спорить? Ясно, что наша песня лучше, она выше и спорит. Нет, моя! Она ярче и теплее! Нет, наша! Моя! Наша! Перестаньте ссориться, нас уже давно слушают. Слушают? Нас слушают? Слушают. А кто? Детишки взрослые. А чего же они ждут-то? Вы забыли, что сегодня новогодний вечер. А-а-а! Чем ссориться, лучше спойте нам что-нибудь. Хотите знать от чего? Чудеса начались, с того, что летний как по вечер тоже собрались. Детки пришли, ты сам попробуй узнать. Да-да-да, были среди них, конечно, Герда и я. А что же дальше? Ага, они гурьбой вошли, уселись прямо на полу, беседу так повели, кто слышал сон наяву, и кто что видел во сне. И в этот вечер у них шел разговор о зиме. Эх, детишки балуются, а сказка-то уже давно началась. Вот угадай, как повернет. Однако снег сегодня все идет и идет. Скоро меня по самому трубу будет. Чу, слышу шаги. Это Герда с Каем возвращаются. Ну, я умолкаю.